Мы все с вами прекрасно знаем, услышали об этом, что практически на нашу страну, на Российскую Федерацию, наложено более 17,5 тысяч санкций. И, конечно же, бюджет формировался с учетом того, чтобы наша страна смогла именно развиваться с точки зрения финансироваться и выполнять все социальные обязательства. Если говорить о доходах, то доходы в проекте закона заложены в объеме 35 триллионов рублей и расходы 36 триллионов рублей. Небольшой дефицит, он составляет где-то в объеме 1% ВВП. Практически, и если говорить по поддержке на оставшиеся 2 года, ну, если говорить о трехлетке 25-26, то в принципе придерживается где-то вот таких же параметров по дефициту бюджета. Будем исходить из того, что у нас с вами расходы бюджета составляют 36 триллионов с половиной, ну где-то вот так примерно. Если говорить о приоритетах, и самое, наверное, главное, это обороноспособность и безопасность нашей страны. И, конечно, поддержка наших ребят, участников военной операции, семей и детей, и дальнейшая их реабилитация, обучение. И, конечно, все те выплаты, которые необходимы заложить было в бюджете. Второе – это развитие нашей страны. Это, конечно, развитие промышленности. Новые такие направления, как станкостроение. Это те приоритеты, которые сегодня, на что закладываются деньги, это авиастроение. Это вопросы, связанные с судостроением. И, конечно, электроника, те направления, которые сегодня являются IT-технологиями. Самый важный, наверное, приоритет, который закладывали в бюджете, и он определен правительством, президентом Российской Федерации, это выполнение всех социальных обязательств наших граждан. Кроме социальных обязательств, это отрасли, образование, здравоохранение, культура. Здесь нет никакого уменьшения. Бюджет сохраняет свою социальную направленность. Это вот те наши с вами 29-30%, они сегодня как бы есть. На сегодняшний момент рановато говорить о окончательных решениях, потому что мы сегодня как раз с вами говорим о принятии законопроекта первого чтения. Это в основном концепция, параметры дохода и расхода, дефицит бюджета и госдолг. В ходе обсуждения госпрограмм мы ставили вопросы, которые были обозначены также главой республики с точки зрения приоритетности. Это вопросы сохранения, выравнивания тарифов на электроэнергетику, это вопросы безопасности работы наших энергосистем. И исходя из того, что в прошлом году у нас достаточно серьезные были аварии, и, собственно говоря, создавала определенную такую обстановку напряженную. Это вопросы, связанные с принятием нового закона о северном завозе, каким образом мы его будем реализовывать и какие меры поддержки могут быть для того, чтобы все-таки достичь той цели, которую мы для себя ставили. Это цена и наличие продуктов, товаров на прилавках. Ряд таких направлений, которые будем готовить поправками к закону во втором чтении, уже обозначены направления. Это, конечно, касается, я назову только несколько направлений, потому что они очень важны нам. Это восстановление средств на оздоровление и отдых детей Арктики. Это уже в постановлении, его можно посмотреть. Это вопрос, касающийся широкополосного интернета в труднодоступных территориях. И самое, я считаю, тоже для нас важно, и сейчас этот вопрос нужно отрабатывать, это увеличение объема финансирования на программу «Села» и на программу комплексного развития сельских территорий. Потому как эта программа включает в себя, эта комплексная программа, она включает в себя и дороги, и жилье, и коммунальную инфраструктуру, и дорожную инфраструктуру, и строительство социальных объектов.